Я стоял на ринге, вспотевший и измотанный, когда камеры включились на всю страну. И я выкрикнул правду о своей любви к мужчине, слова, которые разорвали мою жизнь на куски. Толпа замерла в шоке. А мой тренер, с лицом, искаженным яростью, швырнул полотенце в меня, крича: «Ты конченый! Предатель!» В ту ночь я потерял контракт, друзей и семью. Но никто не ожидал, что спасение придет от ребенка, который увидел во мне героя. Я помню тот день, как будто он случился вчера. Москва. Арена Олимпийский. Заполненная до отказа. Я, Дмитрий Волков, чемпион России по вольной борьбе, стоял на ринге после победы над своим вечным соперником. Сердце колотилось не от усталости, а от тайны, которая жгла меня изнутри годами. Я всегда был тем, кем меня хотели видеть: сильным, непобедимым, образцом мужественности. Но внутри я был разбитым человеком, скрывающим любовь к Алексею, моему лучшему другу и тренеру по совместительству. Камеры мигали. Репортеры совали микрофоны. «Дмитрий, что вы чувствуете после такой победы?» — спросил один из них. Я смотрел в объектив, чувствуя, как правда рвется наружу. «Я чувствую свободу», — сказал я. И голос мой дрогнул. Потому что сегодня я признаюсь, я гей. Я люблю мужчину. И это не делает меня слабее. Толпа ахнула. Время замерло. Мой менеджер, стоявший в углу, побелел как мел. Алексей, который был в зале, встретил мой взгляд, в его глазах мелькнула смесь боли и гордости. После этого все покатилось под откос. Меня уволили из Федерации борьбы. «Ты позоришь спорт», — сказал президент Федерации, не глядя мне в глаза. Друзья отвернулись, звонки прекратились. Сообщения остались без ответа. Семья. Семья. Мой отец, ветеран войны, позвонил той же ночью: «Ты больше не мой сын. Не смей показываться на пороге». Мать плакала в трубку, но не заступилась. Я остался один в своей квартире в центре Москвы на пустые стены, где раньше висели медали и фото с триумфов. Nowhere to Fall была реакция общества. Социальные сети взорвались. Предатель. Извращенец. Позор нации, такие слова летели в меня как пули. Журналисты преследовали. Папарацци поджидали у подъезда. Я не мог выйти на улицу без того, чтобы кто-то не плюнул в мою сторону. Алексей исчез, он сказал, что ему нужно время. Но я знал, давление слишком велико. В России быть геем — это не просто выбор. Это вызов системе, которая видит в тебе угрозу. Я пытался держаться. Начал тренироваться в одиночку, в маленьком зале на окраине. Но деньги кончались. Контракты расторгнуты. Спонсоры ушли.
Я продавал медали на черном рынке, чтобы оплатить аренду. Ночью я лежал без сна, вспоминая, как мы с Алексеем встречались тайком, прогулки по ночной Москве. Поцелуи в тени Кремля. Шепот обещаний. «Мы будем вместе», — говорил он. Теперь это казалось сном. Однажды, блуждая по парку Горького, я увидел мальчика. Ему было лет 12. Худощавый, с рюкзаком за спиной. Он подошел ко мне. «Робко, вы Дмитрий Волков? Я видел вашу трансляцию. Вы герой, точь». Я опешил. Герой. Я никто теперь. Он улыбнулся. Нет. Вы смелый. Мой брат. Он тоже. Но боится. Вы дали ему надежду. Его звали Миша. И он стал первым лучиком света в моей тьме. Мы разговорились. Миша рассказал о своем брате, который скрывался, как и я когда-то. Он смотрит ваши бои и говорит, если Волков смог, то и я смогу. Я почувствовал ком в горле. Этот ребенок, не зная меня, вернул мне веру. Мы обменялись номерами. И он обещал написать. В тот вечер я впервые за неделю улыбнулся. Но жизнь не стала легче. Давление нарастало. Получил угрозы по телефону. Мы найдем тебя. Извращенец. Полиция отмахнулась. Сам виноват. Я переехал в маленький городок под Москвой. В старую квартиру бабушки. Там, в тишине, я начал писать дневник о своей жизни. О любви. О боли. Может, это поможет кому-то. Миша писал мне. Его сообщения были простыми, но трогательными. Держитесь. Дмитрий. Вы не один-то. Он присылал рисунки меня на ринге. С радужным флагом. Я смеялся и плакал. Этот мальчик стал моим якорем. Переезд в Подмосковье не спас меня от демонов. Квартира была старой, с потрескавшимися стенами и скрипучим полом. Я устроился работать грузчиком на складе, тяжелая работа. Но анонимная. Никто не узнавал бывшего чемпиона. Днем я таскал ящики. Ночью боролся с воспоминаниями. Алексей позвонил через месяц. «Дима, прости. Я не мог. Семья. Работа-то». Его голос дрожал. «Я люблю тебя. Но Россия — не место для нас». Мы говорили часами, планируя побег. «Уедем в Европу», — шептал он. Но реальность била по лицу: визы, деньги, страх. Миша приехал в гости. Его родители разрешили, сказали, что я старый друг. Мы гуляли по лесу. Он расспрашивал о борьбе. «Расскажите о вашем друге», — спросил он однажды. Я замер. «Откуда знаешь?» Он улыбнулся. «Я не глупый». В новостях говорили. Я рассказал ему все о любви, о боли,
Он слушал, не осуждая. Мой брат уехал в Питер, чтобы быть собой. Благодаря вам-то. Но тьма сгущалась. В один вечер меня избили. 3 парней подкараулили у склада. Это тебе за то, что портишь страну. Я дрался. Но их было больше. Очнулся в больнице с переломанными ребрами. Полиция опять отмахнулась, сам нарвался. Миша узнал из новостей. Он примчался с матерью. «Дмитрий, вы должны бороться», — сказал он. Его мать. Женщина с теплыми глазами. Добавила: «Мы поможем. У нас есть связи». Оказалось, она работала в НКО, помогающей ЛГБТ. С того дня все изменилось. Они организовали сбор средств тайно. Через соцсети. Деньги потекли от анонимных доноров. От таких же, как я. Я смог нанять адвоката. Подать в суд на Федерацию за дискриминацию. Алексей вернулся. «Я не могу без тебя», — сказал он, обнимая меня в больничной палате. Мы решили бороться вместе. Но климакс приближался. Федерация объявила пресс-конференцию. «Волков — предатель», — заявили они. Я решил ответить. С помощью Миши и его семьи мы организовали свою трансляцию в интернете. На платформе, где нас не заткнут. Трансляция стала вирусной. Я сидел перед камерой. С Алексеем рядом. «Я не жалею», — сказал я. Любовь — не преступление. Миша был там. В кадре. Он герой для меня. Просмотры росли, тысячи. Миллионы. Реакция была смешанной. Ненависть. Но и поддержка. Знаменитости написали: «Мы с тобой». Международные СМИ подхватили: «Русский борец борется за право». Но семья Федерации ударила назад. Они подали в суд на меня за клевету. Адвокат предупредил: это может кончиться тюрьмой. Судебные заседания были адом. Прокурор кричал: «Вы подрываете мораль общества». Мои свидетели — Миша, его мать, Алексей — говорили правду. Миша, стоя на трибуне, сказал: «Дмитрий научил меня быть смелым». Почему любовь — преступление? Твист случился на 3-м заседании. В зал вошла моя мать. «Я свидетель», — сказала она дрожащим голосом. «Мой сын — хороший человек». Я ошибалась. Отец не пришел. Но ее слова сломали лед. Судья. Строгий мужчина. Выслушал. «Дело закрыто», — объявил он. Нет состава преступления. Победа. СМИ взорвались. Я вернулся в спорт, не в федерацию, но в независимую лигу. Алексей стал моим официальным партнером. Миша вырос, теперь ему 13. Но он изменил мою жизнь. «Ты спас меня», — сказал я ему. «Нет». «Вы спасли многих», — ответил он. После суда жизнь налаживалась. Я открыл школу борьбы для молодежи с акцентом на толерантность.
Миша стал первым учеником. «Я хочу быть как вы», — говорил он. Алексей и я планировали свадьбу за границей. В Берлине. «Наконец-то», — шептал он. Но прошлое не отпускало. Отец позвонил. «Прости». «Сын-то». Мы встретились, слезы. Объятия. «Я боялся», — сказал он. Общество менялось медленно. Протесты за право ЛГБТ росли. Я стал активистом. Однажды Миша признался: «Мой брат гей. Он вернулся благодаря вам». Твист: брат Миши был моим старым соперником на ринге. Встреча с братом Миши, Сергеем, была эмоциональной. «Ты дал мне силы», — сказал он. Мы стали друзьями. Моя школа росла. Дети приходили, узнавая мою историю. Алексей предложил: «Давай усыновим». Но в России сложно. Климакс — атака на школу. Вандалы разбили окна, написав оскорбление. Мы не сломались, сообщество помогло восстановить. Годы спустя я смотрю назад. Я потерял многое, но обрел больше: любовь, семью, цель. Миша вырос. Стал борцом и активистом. «Вы изменили мир», — говорит он. Моя история о смелости. В России изменения медленны, но они приходят. Благодаря одному мальчику, который увидел во мне героя.